Итак, здравствуйте, дамы и господа. Мы наблюдаем камин. Подожди. Только это не совсем камин. Это, оказывается, увлажнитель воздуха в виде камина. Идет дымок, как будто бы реально горит. Давай, подуй. Так, дым сдувается. Засунь туда руку. А тут, кстати, реально тепло из лампочек. И рука мокрая, потому что... Да, прикольная штука. Вот так это выглядит примерно. Вот так. Ой, фокус, где ты, фокус? Фокус, ты где? Классно. Я бы сидел тут, медитировал. Все, давайте, подписывайтесь, ставьте лайки.